Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Максим, и мой папа. Всем привет! И сегодня мы играем в роллер-костер. Будем начинать наш новый парк. Наш новый проект. Прошлый проект у нас не совсем сохранился, скажем так. Да. В том виде, в котором хотелось бы. Да. Сразу же увеличим дорожку, чтобы люди могли ходить по большой дорожке. И начинаем ставить аттракционы. Давай страшный поставим. Давай. Так, о, мы еще вот это не ставили. Коготь судьбы, это что такое? А оно огромное. Давай протестим. Что за коготь судьбы? Какой коготь судьбы? Вот так вот. Я раскручиваю. У меня уже башка кружится. У тебя тоже? Ага. Я уже ничего не понимаю, меня укачивает. Короче, я вылезаю. Видишь, что происходит? Как будто коготь. Давай его сразу же откроем. Сейчас оно только накрутится и остановится. Будешь ждать посетителей. Давай пока другой поставим. Тоже страшно. О, вот этот. Он тоже такой огромный. А, он уже стоит. Сразу говорю, я пробовал. Это жесть. Как вертолет. Типа того. Но еще вот так. Еще круче. Да. Вот это вообще жопа. У тебя все потерялось? Да-да. У тебя уже все отказывается вестибулярный аппарат. Видишь, как оно крутится? Да уж. Вот на таком-то я точно не хотел бы кататься. О, а коготь судьбы уже остановился. И на нем народ уже побежал. О, вот этот давай поставим. Вот этот, он, видишь, какой маленький? Да? Он занимает меньше места. А вот эти, они огромные. Все. Мне жопа. Смертельная петля. Мне жопа. Жопа моему мозгу, все уже. Мой мозг уже все отказывается. И зависли. Моему мозгу жопа. Вылезай. Давай с другой стороны теперь ставь. Я хочу какой-нибудь побольше. О, вот этот вот. Вот. Да уж. Тут мощь. Можешь чуть погромче говорить, а то тебя никто не слышит. Да ладно. Ну и когда мы поедем? Или я его не открыл? Ты я открыл, наверное. А, я его забыл нажать на тест. И куда мы поднимаемся? Наверх. Сейчас мы что, резко вниз полетим или что будет происходить? Что будет сейчас происходить? И что это? Что это? Ну, осторожно. Давай я день поставлю, а то ничего не Ставь видно. день.
вот здесь давай американскую горку поставим. Вот здесь. Давай. Давай. Ставь. Вот эту поставим. Сейчас, не. Надо начать вот отсюда. И закончить вот здесь. Берем цепочку. И вот так. Ты поставь лучше, какая есть. Чтобы не мучиться, ни самому не выстраивать. Сейчас же, есть уже готовые должны. Готовы? Это мне не интересно. Лучше самому что-нибудь строить. Тут уже высоко. Вот так едем. Ой, Тебя почему всегда в парк куда-то тянет? В другую сторону ты не мог завернуть, что ли? Обязательно туда пошел. ой. О, это не то, что я хотел. Лучше я поставлю вот эту штуку. Нужно тут приподняться немножко. И потом опять вниз. И сделать еще больше таких крутых штук. Мне надо сделать так, чтобы вот, мы соединились. Давай протестим, она будет кататься или же нет. Поднимаемся пока что. Нас вот эта цепочка тянет. Что другая цепочка потянет? Капитан, готов? Готов! Ну и стартуем. Вперед! О, как закрутил. Классно крутануло. Вот ты сделал профессионально в этот раз. Давай посмотрим со стороны. Давай. Только давай вагончиков побольше поставим. А, нет, 6 максимум. Ну, значит, такая специальная комната. Не, я просто вот это маленький сделал. Ну да. Там может тебе не залететь дальше. И сейчас стартанет.
Плохо. Да. И приехали. Открываем. Да, Господи, да откройся. О. Не успела, но все равно поехал. Давай дорожку куда-нибудь продлевать. Хотя тут уже никуда не продлешь, везде. Тут сразу есть. аквапарк надо делать еще. С другой стороны, где надо. О, ну можно. Я придумал. Давай дорожку сделаем вот сюда. И вот здесь уже будем строить. Давай. Поставим вот это. Платформа убралась. И мы раскачиваемся, да? И при этом смотря на других людей. Как они кричат. Да. У тебя все хорошо с мозгами, у меня нет. Чего у тебя с мозгами плохо? У меня уже все закружилось, а у тебя? Походу уже все. Походу, да. Да, это все. Так, дорожку надо увеличить. А вот здесь вот уже аквапарк. Вот тут уже сразу же. Зачем ты ж на дорогу? Зачем? Ну, так лучше. Будет такой не особо огромный. Но огромный. Да и... Ну вот. Максим, кто тебя просил дорожку вот тут ставить? Ты же знал, что тут будет раздевалка. Кто просил? А ну да, это же я просил сам себя. Будет несколько раздевалок. Сейчас мы там для других раздевалок дорожку сделаем. И будем уже делать места для горок. Я знаешь, что придумал? Будет у нас 4 горки с этой стороны, 4 с этой. Прикольно? А всего 8. Какого мы первого построим? На ватрушках или которая на спине? Какой хочешь? Какая? Ну тогда делаем, которая на спине. Сразу высота максимум. А первая горка будет лайтовая или экстремальная? Тут будет лайтовая. Что это такое значит? Ну, спокойная. Спокойно делай. Тестим. Где камера? Она спокойная у нас такая.
вторая уже будет экстремальная. Сперва мы едем, да, так спокойненько. Не напрягаемся, да. Ты неси меня, река. За крутые берега, где поля. Сейчас мы тут немножечко наберем скорости. Бу, куда ты? Куда это? А вот ты меня вышел. Ты хоть смотришь, как так делаешь? Ты вообще ее куда сделал-то? Лайтовая горка у тебя. Горка самоубийц. Давай так попробуем. Так. Ну вот это другой разговор. Опять нам сейчас ехать 3 миллиарда лет. Принеси меня, река, за крутые берега. Где поля, мои поля? Где леса? Где леса, мои леса? Ты неси. Ой, вот это другой разговор. Смотри, как далеко летел. А, Можно ставить лесенку и открывать? ставить и открывать. Посетителям трудно. Наклонные горки. Что это? Какие наклонные горки? Вот. Чего так трудно им добраться? Трудно добраться до него. А, до входа трудно А добраться. ты вообще вход с другой стороны поставил. Поэтому никто не садится. А в бассейне уже купаются. Вот. Кто-то идет на первом передумал. А, вон кто-то поехал, видел? Так это поехал просто. А, манекен. А теперь давай на ватрушках. А вот на ватрушках уже будет экстремально. Ты неси меня, река, за крутые берега, где поля, мои поля. Слишком высоко. А где леса, мои леса? Ты неси. Да уж. Ну ты хоть смотри, куда ты ведешь-то. Я веду так, как я хочу. Тестим.
Чё я тут настроил? Ой, Ватрушку порвали. вертушку порвали у тебя, да. Решетка катается. Так можно голову расширить, если будешь падать ты. А вон они как далеко вылетают. Короче, если скажут, что слишком опасное расположение, то мы переделаем. Аквабластер. И третья горка у нас будет тоже на спине, но уже экстремальная. Прям Ну максимально давай, экстремальная. посмотрим. Как чудо. Придумаешь. Где леса, мои леса? Я что-то походу что-то не то сделал. Протестируем. Где камера? А вот. Протестируем. Скорость такая небольшая. Ну, зато Безопасно. безопасно. И на этом можно закончить сегодня. Нет. Да. Запусти, посмотрим, что у тебя как хоть заработает вообще. Смотри, вот на первую люди идут отлично. На первую люди идут отлично. О, кстати, давай их покрасим. О, пап, а какие названия мы им придумаем? Вот эта оранжевая горка, как будет называться? Питон. Ну ладно. Ой. Синяя как? Синяя будет называться ураган. А красная? Огненный змей. Так уже вечер. На огненный змей пошли. Видишь, на огненный змей пошли? Да?
Чё-то на ватрушке как-то очень мало. Ну, у тебя потому что опасно, ты там что-то с решетками перемудрил. Идет же он, есть же люди. Ну, пошли же. Камера АО. И сразу порвали, да? Так вот, друзья, короче, на этом мы, наверное, будем заканчивать. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не Ну, за- сделай обзор еще, проведи полностью. Посмотрим, что вообще-то получилось. Смотри, тут у нас какой-то коготь судьбы стоит. Тут у нас стоит луп плейн или... А можно выше сделать, чтобы посмотреть с высоты. Вот, с высоты. Пока сейчас вот у нас вот так вот все. Но в будущем мы его доработаем. Дай бог, чтобы у нас все нормально получилось. До свидания, дорогие друзья. До новых встреч.